Приветствую. О чем сегодня беседуете? На разные темы. А вас интересует, за что Россия напала на Украину? Да. Пытаюсь выяснить. А вы с какого места? Я не из места, я из города. А из города Донецк. А Донецк? Да. А, ясно. А вы из какого ну, города? У вас вы с какого? Я, Набережный Челны. Набережные Челны Это Татарст... ну, вы... Татарстан, да. по-моему, да? Да, Казанская губерния. Казанская губерния. Ну, понятно, да. Это там, где Кама... не Камазы. Камазы собирают у вас там, да? Да, да. Камазы туалетную бумагу еще тоже заменить. Не знаю, не в курсе. Про туалетную бумагу. Камазы слышал, а про туалетную бумагу не слышал. А расскажите, пожалуйста. Про а, ну, ну, расскажите про бумагу, да. Комбинат у нас, комбинат бумажек, картонный комбинат. А, а бумагу выпускают, да, понял. Да, что хотели спросить? Про КАМАЗ хотел спросить. Тут везде разгоняют по телеграм-каналам, что КАМАЗ на четыредневку перешел. Да, знаете, я не знаю, я там, честно сказать, лет 10 не был. Вот недавно видел рекламу, там одна блогерша рекламировала КАМАЗ, лазил, ну я видел так вот, я вот сам вот хочется в новую машину, в новых не садился, ну кабины видел как вот, кабины собирают там, на главный конвейер ходил, а как вот. Ну вот Маш... про новые про не интересно, неужели они там сокращают производство, тогда же китайцы быстро эту нишу эту захватят. А там, знаете, бывает сокращают, бывает поднимают. Вот, Когда-то когда, -то. когда -то, помню, стояли, аж вот так все, все было заставлено. Ну вот обидно, Оби обидно, обидно если это так все катится некуда. Если китайцам это все, то мне очень обидно, если китайцы там захватят это все. Ну я вот когда работал, мы китайцы мосты делали, автобусы сейчас много делают. Вот. Угу. Движки там, автобусы, вот, по всей России вот эти, не фазы, не фазы там совместные. Ну, это именно китайская, да, пол... Она, и... они дают движки, мосты дают они, да? Не, сами делают у нас вот не фаз. Ну, на КамАЗе вот это, там, там, там сборка идет уже, на Башкирии там, нефтекамские А, нефтекамские а, уже аробусы делают, уже все эти, с автопилотами делают. Ух ты, вот это круто. Хорошо. А вы кто по профессии? Я литейщик, я вот на литейном заводе работал. О. В Луганске работал там. Батареи Ух. отливали. Вы из Луганска сами, да? Не, у меня дочь оттуда. Я сам с Урала. Я просто. У меня жена оттуда, я. Mm. Когда-то, когда-то, по-моему. 90-х. Чугунные батареи, по-моему, в Луганске они славят. Были, да, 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 были, я помню. Литей... Механический завод там был. Как в каком городе? Это в самом Луганске или где-то в пригороде? Прямо в центре города, прям. Литейно-механический Там все завод, как бы, за городом, а там все в центре города, прям как. Я знаю. Даже, наверное, у меня дома у меня такие батареи. Там еще звездочка такая была на секции отлита была. По-моему, что-то помню такое, да. А там разные были. Ну там знак был, какой-то. Какой-то знак такая был. Такая линия да, там. Да. Каждый значок был там. Ну, батарея такая классическая секция, да, вот такая советская, классическая. Ну да. Сейчас такие уже не делают. Ну, я убрали вот недавно. А, а дочь... лучше будет, кстати. Дочка там теплее, живет? Теплее, или... теплее Дочка будет. там живет, Луганский, или выехала уже. Она сейчас. Нет, она приехала в 2014 году. Сюда. Ну, когда проблемы Потом начались, Уехала да? в, Та... в Таиланд, уехала там, мне к подруги, она. Ух И что-то там. Я вот хочу узнать тоже, съездить. Она что-то... Я не знаю, что она уехала. Ты, ну, в У нее нормальная в работа была, все перевод по, по специальности она с английским работала. Освоила технический перевод, все нормально. Там работает, там в библиотеке работала. Угу. Ну, в институте просто ей, как бы, не было работы. А... И жена тоже... Жена, жена биолога тоже там работает. Ну, в школе пока не мере. А тут она в технику, мы сейчас в колледже не подает. Понятно. Нормально. Как она сейчас оценивает, как вот нынешнее поколение по сравнению с предыдущими? Туповато или все-таки есть надежда? Знаете, разные, по-моему, нормальные. То есть не жалуются на учеников. То сейчас послушаешь, вроде все тупые выходят. Не, ну да, моя вот французский преподает, так она считает, что такие. Ну, они сейчас в интернете, им там зачем им надо там. От, не, ну, открыли, интернет, интернет, это одно, а французский это же язык, ого-го. Кто знает французский, тот да. крутой. Ну да. Не, вы знаете, вот в 90-х годах, вот когда было движуха, там как-то, там была французско-татарская дружба, там ездили, они к нам в гости ездили, мы к ним в гости ездили, вот была движуха, там она по, по допирала, обмену ездила, да? Ездил, да, раз в пять ездил. А сейчас все это как-то заглохло. Вот так пару раз французы приезжают. А к нам приезжали как-то, французы тоже дома сидели. А сейчас как-то они уже перестали ездить. Да боятся России, наверное, потому что говорит, Россия агрессор. Говорит, не будем, наверное, ездить. поэтому Много на Россию клевещут, поэтому они боятся, наверное. Да пусть вот, я говорю, к вам на, на, на Лею Адгер приедут. Потом, а может, что-то пойдет. Я вас советую тебя всем за шо... спрашивать, за что напала, за что напал. Так вот на аллее ангела приезжайте, все поймете, за что напало. А что такое Аллея Ангела? Аллея ангела это ж там фигня какая-то. Аллея ангела? Ну да. Это ж фикция. Там же дети не похоронены, вы что не знаете. Ну я не знаю, что там, Нет, там говорят. Там никакие... ну, память... Да И... та это в центре города, там где, ну, там никаких детей нету. Это, фикция, это ж придумал тут наш этот самый Захар. С него уже смеялись, зачем ты это в центре города поставил. Дети похоронены на кладбище, а он это вот разгоняет вот это в центре города. Оно неприятно и жителям смотреть на это. Понятно. Поэтому это все это фигня и ну, чушь какая-то. Мы ходим, мы там не ходим. Вы знаете, вы, знаете, где она находится, это Она, она находится ниже стадиона. Она находится ниже стадиона Донбасс Арена. Я тоже на кладбище вот как-то. Ну, бывает даже к матери там раз в год. Тяжело просто выбираться. В... Там много, много вас тоже тяжело. Много вас там похоронено, пацанов. Да есть, но ну, немного. Я вот не сказал, чтобы много, но. Ну так они же ну, од... они есть. им же отдельные участки нарезают там. Ну, мимо кладбища, я в деревню езжу у меня. Там мимо кладбища там. Ну, ну город не маленький, но где-то ну, флагов 100 есть, наверное. Ну, каждую, не так уж, каждую наверное. деревню зацепило, да? Ну, это городское, да, кладбище там. Ну, город такой, ну, полмиллиона. Как вы, как вы считаете, надо было это Путину делать или нет? Пацанов набить? Ну, знаешь, 8 лет терпели, терпели уже все. А что терпели? Не понимаю. А что терпели? Неужели, неужели татарские да. пацаны заслуживают за то, что терпел Донецк? Ну, а сейчас а я... миллион, миллион потеряли? За что? За то, что терпели? Что-то не вяжется. Ерунда какая-то. Ну, миллион потеряли, 5 миллионов приехало с Украины. Да ну, откуда? Ну да, в ну Донецке, как, ну, в ну Донецке... 3 миллиона плюс. Да не, никто не приехал В Донецке 5 миллионов в лучшие времена были Так что получается сейчас никого нету В Донецке люди живут Ну не весь Донецк приехал, там и Одессы приехали Дочка из Житомира приехала Ну да. она сначала в Житомир уехала Что-то у нее там не срослось, она приехала к нам Понятно поближе. Тогда еще можно было Не, я за то, что пацаны погибали, пон... непонятно за что Никак не понятно. Ну скажите, за что погибли, пацаны. Ну, ну, вот, так, вы же по понимаете, смотрите, по крайней... без отцовщина, нерожденные дети, матери, сестры, все. Это все погибло, это не восстановится никогда. А малые народы, так я вообще за них не хочу говорить. Их там и так мало было. А у буряты все, вот эта вся. Движуха, там их вообще осталось три коллеги Якуты, их там Мне так кажется, что Путин их специально кинул в мясорубку Он их не любит Ну ради каких-то мнимых Донецких Кидать э, ну, бурятов когда... на, на убийство, для чего? Я не понимаю Когда дождь был в Луганске Я готов был ехать в 2014 году А что там было Она... такое? Она приехала, я думаю, ладно, пусть сами Так разбирают. а что там было в Луганске? Я в Донецке, у нас такого ничего не было. И в Луганске, а Луганск еще ближе к России. Что там у вас такое ну, было? Наверное, что... Там... Ну, что там было? Ну, жена говорит, я больше туда не поеду. А это жена говорит, Она... чтобы это дали денег жене. Ну, бомбы стали падать. Испугали, Какие бомбы? В, России, в Украине нету бомбардировщиков. Какие бомбы? Ну, тогда было. Да ну, нету бомбардировщиков, и в России все же дали. Ну, так и всех, помнишь, Да не было бомбардировщиков. Бомбы кидают бомбардировщики. Какие бомбы? О чем? Ну, я не знаю. Ну, вот я не знаю, но я хотел поехать в Ланс, но я ничего не знаю. Мост надо включать. Где? А, кондиционеры надо взрывали. Так, кондиционеры то от ракет, с истребителей, тоже другая тема. Тоже лупасили этих самых террористов, что незаконное оружие взяли. Ну, вы же знаете. Ну а тоже называется почему? Антитеррористическая операция. Гражданские взяли незаконное оружие, засели в администрацию и хлупанули. Разбежались, как эти самые. Ну а потом Россия зашла и помогла. Вы знаете это все. У меня жена тоже говорит, от кого надо защищать, от кого вот, надо ну, Вот видите как, я же вам правду говорю. От кого их, когда в Луганске жили, ну да, Луганск, конечно, такой, звезд не хватало. Ну, жили жили, промышленный город. Что там надо было еще? А Путин взял потом, замутил эту всю кашу и теперь не знает, как выскочить отсюда. Я, я не знаю, я не за Путина, потому что он врет постоянно, все врет. И сейчас очередное, мне кажется, вранье, а потом сейчас куда-то сбежит, какого-нибудь посадит вместо себя мальчика для битья. Бейте его, это он виноват. А сам где-то в Геленджик уедет и будет там тусить. Но только тех пацанов, которые Ой. на кладбищах лежать, уже не вернуть. Ну что случилось, что случилось? Сейчас уж время назад не, не вернешься. Так, а если сейчас лупанут по России американцы? Что, точно так же говорит, что случилось, то случилось? Ну да, что, в рай пойдем, в рай пойдем. А, ну, сходим в рай, да. Он сказал, ну, рай, а в рай не вас. Я понял, я понял. Вроде как где ты летейщик, вроде как и с умом, с головой, но чувствуется ветер в голове свищет, аж, блин. Ты, наверное, голову себе отлил из чугуна, блин. Да нет, я стараюсь, наоборот, не забивать. Впрочем. Ну и правильно. Ладно, хорошо, дед, все. Давай, братан. Таких братанов, блин, не хочется. иметь братанов. Комментируйте. Вот вам все. Пропаганда. Дитя пропаганды. Чугунная голова. Я пошел дальше. А вы обязательно комментируйте, подписывайтесь, ставьте лайки. Таких дедов тут пол-России воевать он на Луганск хотел идти. Да, идем дальше.